В общем, ребята, всем привет. Я уже пришла с улицы домой. Вот только что. И я... Круто, да? Я очень крепко держу телефон. В общем, я там получила подарок. Очень крутой. Ну, конечно, не для меня, а для моих ребенков. Вот такую вот силиконовую штучку на пустырке. Я уже распаковала, простите. И вот такие две пустышки нуковских. Ну, это вот это нуковская, вот. А вот это вот не знаю. Они для Бонни, потому что прям они маленькие, они очень маленькие. Вот. И вот эта пустышка у нас тоже довольно новая, она тоже для Бонни. Но это прям для Бонни, потому что она прям маленькая-маленькая. А вот эти прям средние. Ну, вот это тоже маленькая, но она прям не такая маленькая. Поэтому я думаю, что и для Евы тоже подойдет. Это для бутылочки. Сейчас надо, короче, будет достать кроватью наш поильник и попробовать туда надеть. Не знаю, как получится, но думаю, что получится. Я уже примерно знаю, как я хочу. Вот, поэтому думаю, что получится. Давайте сейчас достанем. Да, достанем. Все будет и пространство. Еве маленькая. Ребята, я, в общем, нашла поильник, я не знаю где он, вообще он пропал. Потому что я его разбрала, да, выкинула. Достала зато подушку для них, чтобы они не спали на одной. Вот, только как надо спать, я не знаю. В общем, уже начала смотреть вот здесь, но тут нету.
Жесть, я не знаю, где он. Я его где-то видела. Вот я, когда собиралась снимать первый влог, получается, сегодня, я его где-то видела. Я прям точно видела. Я знаю, что я его где-то видела. Только где, я не помню. Вообще. Из головы вылетело у меня. Здесь не может быть. Кстати, здесь может быть. Надо окно закрыть. Подождите, ребята. Я закрыла окно. Сейчас мы будем здесь с вами искать. Потому что я где-то видела. Я ищу в комоде. Не могу включить свет, потому что окно открыто. Потому что очень жарко в комнате. Хотя девочки в комбинезонах, но все равно. Я окно открываю, они сидят. Я что везде вот лазю, ищу, а они сидят на одном месте. Им, конечно, холодно. Не знаю, как. Здесь его нету. В нижних ящиках тоже никого нет. Здесь еще пройдусь по комоду. Здесь блокнот, его здесь не может быть. Здесь может быть. Здесь все может быть. Ребята, я вообще без понятия, где паильник. Без паильника девочки просто не выживут. Блин, напиток вот, а у них бутылка одна на двоих. Жесть, конечно. Я вообще не помню, у меня просто с головы вылетело. Ладно, ребята, я сейчас буду идти купаться, ложить их спать и себя. Расстилать постель. Сейчас сначала расстелю постель, потом купаться. Сейчас я расстелю постель, их уложу, покупаюсь и спать тоже. Вот, в общем, всем пока-пока. Я пойду все видео повыкладываю, вот это, точнее, видео выложу. И все. Пока буду расстилать постель. В общем, всем пока-пока. Ждите завтрашнее видео. Влог с 2 пупсиками. Потом я уже завтра вечером, когда посажу, когда будет вечер, часов 5-6, 6-7 точнее, я их посажу играться и пойду погуляю. Потому что целый день дома сидеть, это очень просто. Ну ладно, всем пока-пока. Всем пока.